Так, доброе утро, уважаемые коллеги. Ровно 10 часов мы начинаем. Разрешите еще раз представиться. Меня хорошо слышно, Оксана Николаевна? Слышно хорошо. Ну, хорошо, диктуйте побыстрее, пожалуйста. Все. Так, уважаемые коллеги, меня зовут Семенов Юрий Иванович, я являюсь руководителем Николаев-центра, библиотеки архива Первого президента Республики Саха-Якутия, филиала Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Мы являемся региональным центром президентской библиотеки Российской Федерации, который носит имя первого президента Российской Федерации. Это федеральное государственное бюджетное учреждение, которое является структурным, подведомственным учреждением Российской Федерации, а именно Управление делами президента России. И суть его заключается в том, что президентская библиотека России освещает прежде всего деятельность президента и выполняет его прямые поручения. И в прошлом году вышел указ Российской Федерации от 9 ноября 2022 года. Запишите, пожалуйста, уважаемые коллеги, этот указ номер 809 об утверждении основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционных российских духовно-нравственных ценностей. Президентская библиотека является одним из государственных учреждений Российской Федерации, то есть федерального уровня, выполняющие именно просветительскую деятельность по реализации данного указа. Ну и еще ряд нормативно-правовых актов президента Российской Федерации, на которые мы в мае, 24 мая, вам в том числе и в целом республике показывали. Все эти данные будут вам предоставлены чуть позже на сайте Николаев-центра. Ну и в целом вы можете посмотреть информацию на сайте президентской библиотеки Российской Федерации. Так, пожалуйста, звук отключите, коллеги. Мы сегодня работаем с вами по утвержденному плану. Кто там сидит? Николаев-центр, вы там смотрите, там видно в большом экране. Звоните коллегам, чтобы звук отключали. Ну, не слышно же ничего. План семинар-совещания у вас у всех есть. И первым выступающим является Семенов Юрий Иванович, после которого мы обсудим с вами годовой план работы центров удаленного доступа. Перейдем к обсуждению в формате открытого микрофона годового плана и послушаем Оксану Николаевну Харитонову, которая является координатором президентской библиотеки в Республике Саха-Якутия, где она расскажет о работе непосредственно библиотекарей с электронными ресурсами президентской библиотеки Российской Федерации. На основе указа президента Российской Федерации от 9 ноября 2022 года номер 809 об утверждении основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей дано было поручение президентской библиотеки открыть центры удаленного доступа к электронным ресурсам президентской библиотеки. Еще раз подчеркиваю, что такое президентская библиотека. Президентская библиотека – это организация, которая работает по, так скажем, просвещению населения, прежде всего подрастающее поколение в части российской истории, истории ее государственности и русского языка. Это очень те направления, которые мы должны учитывать. Здесь необходимо не путать о государственности Республики Саха-Якутия, потому что здесь очень четко и ясно говорится именно о российском государственности и государственности и государственном языке, русском языке в нашем
Отечестве. Я убедительно прошу вас почитать этот указ, где вот есть очень большие, так скажем, стратегические, идейные тезисы, которые говорят, что основами вот этого большого стратегического указа является именно определение целей и задач, инструментов реализации стратегического национального приоритета, защита традиционных российских духовно-нравственных ценностей, культуры и исторической памяти в части, касающейся защиты традиционных российских духовно-нравственных ценностей. И здесь очень важно, чтобы не было, как говорят коллеги, перегибов на региональный, национальный и так далее. Особенно вы видите тот конфликт, который сейчас происходит в Дагестане, если не ошибаюсь, когда самолет прибыл с Израиля, митинги и так далее. Мы должны формировать единую гражданственную идентичность, и в этом самая ключевая задача центров удаленного доступа. Уважаемые коллеги, я хочу обратить внимание, президентская библиотека является подведомственной управлению делами президента Российской Федерации. В связи с этим есть определенные трудности, определенные регламенты. Это не просто вот мы с вами собрались, у нас есть свой сайт, мы с вами работаем, где очень все просто, доступно, хорошо и так далее. Нет, там достаточно сложно, есть понятие безопасности, достаточно сложные регламенты в части выступлений и так далее. Очень все регламентировано. Даже попасть в президентскую библиотеку просто так практически невозможно. Хотя одной из ключевых задач является именно привлечение большой аудитории. Но здесь, еще раз говорю, это кремлевский объект, куда просто так не попадаешь, а попадаешь по заранее, так скажем, объявленным им, вернее, по заранее пройденному этапу прохождения, так скажем, безопасности, подтверждение личности и так далее. Самое ключевое, президентская библиотека – это самая большая в мире и самая большая в республике, в Российской Федерации, электронная библиотека. И ключевым его является именно доступ к его к электронным ресурсам. Вы знаете, в мае было подписано соглашение с республикой, и оно было, так скажем, красиво подписано в рамках Восточного экономического форума главой республики. Курирует все это направление лично руководитель администрации главы правительства республики Георгий Николаевич Михайлов. Мы у него докладываемся, отчитываемся, в рамках которого были созданы центры удаленного доступа. В Российской Федерации 1500 центров удаленного доступа, в Республике Саха-Якутия должно быть создано 50 центров удаленного доступа, и в том числе в Донецкой Народной Республике, в городе Кировском 2 центра удаленного доступа. Уважаемые коллеги, на базе ваших школ, на базе модельных библиотек, которые созданы в Республике Саха-Якутия, созданы центры удаленного доступа. Что необходимо сделать первостепенно? Первое, мы еще раз подчеркиваем, это компьютеры. К этим компьютерам не должен быть очень простой, так скажем, доступ. Это специализированные компьютеры. Мы об этом много раз вам говорим. Я не могу все открыто при всех и так далее вам сказать, но вы догадываетесь, почему эти компьютеры имеют защищенные каналы, хотя они упростили их несколько лет назад, они были достаточно сложные. Но вы понимаете, что сколько человек заходит, какой запрос делается, это все в еженедельном режиме, ежедневном режиме мониторится и смотрится. Антивирусные программы и так далее в этом плане должны быть очень и очень серьезные. Вот, поэтому я прошу вас на это обратить внимание. Ни в коем случае нельзя подставить свое руководство. Это очень важно, потому что у нас было 2 примера,
когда вызывали в определенные организации руководителей, к сожалению, образовательных организаций, и в том числе сейчас решается вопрос об уголовной ответственности одного из директоров школ Республики Саха-Якутия, к большому сожалению. Поэтому я прошу вас очень, это не просто организация, это, еще раз подчеркиваю, это управление делами президента Российской Федерации. И нам с этим надо очень грамотно работать. Прежде всего, что необходимо сделать? Самое первое и самое четкое, в каждой организации должны быть назначены, они уже есть, список у нас есть, ответственные люди, с которыми мы должны работать. Мы, к сожалению, скоро из WhatsApp закроются, потому что очень жестко следится. Перейдем либо в Telegram-канал, либо в какое-то другое пространство, нам еще четко не сказали. Но одним из самых главных источников общения с вами это будет сайт Николаев-центра. К сожалению, вот таких мессенджеров нам все запрещают использовать, поэтому, пожалуйста, обращайте внимание. Там будет практически в еженедельном порядке выстроены те мероприятия, на которые необходимо обращать внимание. Итак, вы все в руках держите план мероприятий президентской библиотеки имени Ельцина. Я перехожу уже ко второму вопросу. Он ежегодно обновляется, этот план, он посвящен тем или иным мероприятиям. Там есть в графе 4 дополнительная информация. В этой дополнительной информации указывается формат мероприятия, ВКС, видеоконференц-связь, трансляция, очное, заочное участие и так далее. Пожалуйста, обращайте на это большое внимание. В этот план мероприятий мы постарались вычеркнуть те мероприятия, которые слишком так или иначе нас перегружают, но участие в них, оно обязательно, раз мы стали центрами удаленного доступа и так далее. Мы в этом году до конца года определили 8 мероприятий из 16. Мы постарались исключить те мероприятия, которые мы посчитали, выторговали, так скажем, да, достаточно трудоемкие. Вот, посмотрите на них внимательно. Мы постарались прокомментировать здесь. Я еще раз обращаю внимание, уважаемые коллеги, на то, что центры удаленного доступа – это не те организации, это не те, так скажем, то есть вы не все исполняете сами. Ваша задача стать координатором вот этого большого ресурса. То есть вот президентская библиотека – это огромное количество очень полезной информации, первоисточников. Это целые книги, это архивные документы с подписями императоров, президентов, русских царей, Иосифа Сталина и так далее, так далее, так далее. И это все надо вам представить. Это уникальное хранилище тех ценной информации, к которым был бы доступ. И, конечно же, это огромное количество того интереснейшего материала. И ваша задача рассказать первостепенно о ресурсах президентской библиотеки, познакомить библиотекарей района. К сожалению, не дают доступ каждой школе, каждой библиотеке и так далее. Поэтому я прошу вас на это обратить большое внимание. Вот, поэтому ваша ключевая задача – это именно координация. Именно координация. В это сложное для всех нас время проведения специальной военной операции очень актуальным является именно вот формирование единой гражданственной позиции. И это, как говорят нам коллеги с президентской библиотеки, такой ресурс есть только у них. Новые учебники по истории именно попали вот те видео, те ролики, та информация, которая хранится именно в президентской библиотеке. Поэтому обратите внимание, ваша задача именно дать возможность классным руководителям, учителям истории, обществознания, учителям русского языка и литературы, заместителям директоров по воспитательной работе,
для использования в своей ежедневной деятельности, больших мероприятиях, вот тех знаний, ресурсов, лекториев, которые здесь есть. Например, видеолекторий «Знаний о России», цикл лекций Вадима Мамонтова «Человек, его права, свободы, высшая конституционная ценность». Здесь вам нужно это представить, это пройдет в единой форме 27 ноября 2023 года, написать объявление, и чтобы коллеги приняли в этом дело. И то же самое, видеолекторий «Знания о России» к 30-летию Конституции Российской Федерации. Здесь можно провести общую школьную линейку с использованием ресурсов библиотеки, показать, рассказать и так далее. Здесь очень важно, конечно же, по мере возможности предоставлять информацию, как вы работаете и так далее, на сайте выявить, что вот прошло такое мероприятие. Перехожу ко второму. План организационных мероприятий центров удаленного доступа к ресурсам президентской библиотеки республики, внутри республики Саха-Якутия на 2023 на 2024 учебные годы. Еще раз обращаю ваше внимание, что это огромные первоисточники, благодаря которым могут написаться очень большое количество, в том числе научно-исследовательских работ. Вот вы держите в руках план организационных мероприятий центров удаленного доступа. Он состоит из 9 основных пунктов. Обратите внимание, я вам уже несколько раз в группу направлял положение о центре удаленного доступа, типовое положение, которое разработано президентской библиотекой. Первостепенное, что вы должны сделать до 10 ноября 2023 года, это в каждой организации, модельной библиотеке, в школе должно появиться именно вот такое положение о центре удаленного доступа к электронным ресурсам президентской библиотеки именно вашего учреждения. Второе. Необходимо провести до 17 ноября и отчитаться нам презентацию центра удаленного доступа к электронным ресурсам в районе, не в вашей школе. И вы являетесь именно тем ключевым ресурсом в целом по району. Ваша задача координировать это внутри района. Вот эту важную информацию об российской истории государственности в русском языке. Третье, что необходимо сделать, это участие в мероприятиях президентской библиотеки по отдельному плану, который самым первым я начал. И, конечно, самое большое, это у нас стажировки на базе президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина. Пройдет с 20 по 24 ноября в городе Санкт-Петербурге. К большому сожалению для нас, проезд, проживание и обучение за счет муниципального района. Перечень поручений главы Республики Саха-Якутия главам ваших районов вы все получили. Еще раз Оксана Николаевна отправит это в группу, вы получите. Там последний пункт, если не ошибаюсь, это пункт 20. Надо выкупать билеты, бронировать гостиницу. Обучение точно состоится с 20 по 24 ноября. Это требование к президентской библиотеке. У них дистанционного формата обучения, к большому сожалению, нет, оказывается. Мы предлагаем 5 пункты 5, 6, 7, 8 по 9. Обратите на это внимание. Это организация научно-исследовательских экспедиций, программ, которые бы позволили, я не буду их комментировать, они у вас есть, я лишь скажу несколько слов. Это вот те работы, которые ваши учащиеся, краеведы, писатели, поэты, живущие в ваших районах, пишут, создают об истории развития вашего района, об тех людях, которые выходцы из вашего района, которые так или иначе интеллектуально, духовно обогатили Российскую Федерацию. У нас есть возможность на основе вот той информации, которую вы дадите в соответствии с тем регламентом, который предъявляет президентская библиотека, у нас есть возможность это все выставить в ресурсах президентской библиотеки. И вся Российская Федерация будет видеть то, что вы сделали. Это называется коллекция. Например, возьмем Хангаласский улус про генерала Притузова. Да?
Вообще в президентской библиотеке второе самое большое внимание уделяется Великой Отечественной войне. И здесь мы могли бы подготовить очень большую коллекцию о вкладе народа Якутии в деле Великой Отечественной войны. Поэтому в этом направлении, то есть большая работа будет вести. Положение этих мероприятий будет отработано позже. Также можно создать видеолектории, который называется «Знания о России». Цикл здесь поэты и писатели Якутии, ученые-исследователи, интеллектуалы, первооткрыватели и так далее. То есть те же самые выходцы истории вашего улуса, которые может стать достоянием всей Российской Федерации. Вы внесете достойный вклад в большое медиа, библиотечное пространство, 1500 всех центров удаленного доступа и, самое главное, на вечное хранение в президентской библиотеке России. И еще 35 стран. Президентская библиотека имеет центры удаленного доступа в 35 странах зарубежья, которые могут это посмотреть. Вот. Ну, вкратце я постарался сказать все основное. Спасибо. Давайте перейдем к формату вопросов. Или, может быть, все послушаем, передадим слово Оксане Николаевне. Информации Павловой Анны Федоровны не будет, она, к сожалению, приболела. Можно выслушать Оксану Николаевну Харитонову, а потом перейти к ответам и вопросам и завершить сегодняшнее наше мероприятие. Как вы думаете? Здравствуйте, да, согласна. Давайте перейдем. Оксана Николаевна, к вам, да? Еще раз доброе утро, коллеги. Я хочу вас познакомить с работой с президентской библиотекой читателей, как записывать читателей и как обрабатывать заказы читателей. Каждый читатель начинает свою работу, регистрацию в президентскую библиотеку на своем браузере через телефон или же свой компьютер. Входит, нажимает кнопку «Войти». И по этому сайту президентской библиотеки проходит регистрацию. Проходит регистрацию. Открывается учетная запись пользователя, где читатель записывает на все поля свое имя. Имя, отображаемое имя пользователя и свой email. Регистрируется. И после регистрации читателю на электронную почту приходит такое вот письмо со ссылкой. Это ссылка для однократного входа на портал, который ведет на страницу задания вашего пароля. Вот, сброс пароля, придумываете свой пароль и входите. Президентская библиотека читателя открывает свой личный кабинет. Видим, да, вот, отображаемое имя, email, да, Иванова Сардана. Такое. Оператор на своем участке регистрирует читателя по ссылке. Тоже заполняет все поля, обязательные поля, и сохраняет. Оператор вот, показывает списки читателей, где мы видим ID, электронную почту, читательский билет, фамилию, имя, статус и действия. Например, вот как работать с архивными материалами. Тут у нас в библиотеке-архиве в президентской библиотеке, как мы знаем, больше 1 миллиона единиц хранения. Это копии важнейших документов России, и не только России, да,
И тут у нас мы видим библиотечные материалы, архивные материалы и материалы сайта. Мы будем работать с архивными материалами. Читатель будет работать с архивными материалами. Он находит через поиск нужный ему материал, может добавить свои закладки. Пишет текст не должно превышать 500 символов. Например, об изменении статуса Ордена Трудового Красного Знамени РСФСР. Сохраняет. Сохранил закладку. Во вкладе закладки можем посмотреть наши сохраненные книги и страницы. Вот, в закладке, да, вот. Выходит такой вот, да, читатель может заказать ему нужный материал, нажимает на кнопку «Заказать», открывается окошко, где мы видим тип заказа и указанные вот страницы. Отправляет все, что он выполнил, заказал, и оператор на своем участке заходит в свой личный кабинет, вот, да, Юрий Семенов, например, вот, нажимает «Центр удаленного доступа», переходит на заказ читателей, видим заказ читателей, вот заказы читателей у нас, заказы читателей, да, работать с заказами, тут видно номер заказа, логин, пользователь, индекс зала, регион, дата создания, дата выполнения и исполнителя, да, нажимаем на номер заказа, открывается окно «Позиция» заказа, оператор может просмотреть заказ или напечатать, да, печатать вот этот заказ, выполнить заказ, да, видим, что заказ, он выполнен, вот, выполнен заказ, прошел обработку этот заказ, например, Конституция, да, вот заказал читатель одну страницу, да, вот заказал с 25 страниц. Читатель сам у себя может просматривать свой статус, свою учетную запись. Вот. Заказ номер, печать страницы. И вот читатель заходит, смотрит, нажимает на заказы. Вот. Читатель заходит в учетную запись. Смотрит, нажимает на заказы, смотрит, заказ выполнен он или нет. Выходит номер заказа читателя. Номер заказа читателя, вот 27-го. Вот, просматривает. Видит, что его заказ выполнен. Таким образом, можно работать со всеми документами, которые открываются на страницах президентской библиотеки. Спасибо за внимание. Ивановича позвали на собрание Национальной библиотеки, поэтому мы будем работать сами. Может, у кого какие вопросы? Здравствуйте. А можете выслать эту презентацию? Можем. Ага. Спасибо. У кого какие вопросы по плану? Все ли работаем с читателями и как Здравствуйте. проходит работа? Я свой вопрос отправила по WhatsApp. Можете там посмотреть и ответить. Это какая библиотека? Это Сунтарская школа номер 1. Какая библиотека?
Читавская школа номер 1. Хорошо, все понятно. Ага. Мгм. Здравствуйте. Ирина Николаевна, да, это возможно. С Юрием Ивановичем мы об этом поговорим, переговорим, и, конечно, у нас будет пройдет такая стажировка. Спасибо. И вопрос, да, вот как быть, вы отправили план мероприятия в президентской библиотеке. Как вы видите его реализацию в библиотеках? И, например, на видеолектории по ВКС мы приглашали аудиторию, и дети его смотрели в режиме онлайн. Тот час, день и час, который указан в программе. Об этом мы переговорили с президентской библиотекой. Они будут это учтут и вышлют ссылку на это мероприятие. Можно записывать, сказали, это можно записывать мероприятие. И будет размещать с учетом часовых поясов. Если какие будут вопросы по плану работы, если вместе будем работать с президентской библиотекой. Нету больше, да, вопросов? Еще мы же хотели, вот мы поедем же, вы поедете, мы поедем, вы поедете вот на стажировку, желающие, да, и хотелось бы, чтобы вы написали нам вот группу, сейчас я группу, да, вот, чтобы сверить, кто вылетает в Петербург. Эти имена мы будем записывать в письма. Оксана Николаевна, может сейчас все сверимся? Сейчас же все в онлайне, по списку пройдемся, кто вылетает, потому что нам же срочно надо уже... И желающие, максимально все должны поехать. Это же их требования. Оксана Николаевна, слышно, да? Слышно и видно. Ага, по вашему списку сразу все сверимся с участниками. Кто из них едет на стажировку? Это не желающие, а те, кто уже вошел в список. Мы просто сверяемся с ними. Они все обязательно должны пройти эту стажировку, поскольку без стажировки деятельность центров удаленного доступа не может быть. Стажировка за свой счет или как? Да, как Юрий Иванович сейчас рассказал, стажировка за счет вылетающей стороны. Но сейчас мы главам муниципальных образований направили письма о том, чтобы вас обеспечили и проездом, и проживанием. Поэтому сейчас нам срочно нужно сверить список, кто именно от вас едет на стажировку. Нет, но это по вы готовы, да?
Поедет, не поедет. Должны все поехать. Все 50 библиотек. А вот эта стажировка только в ноябре будет или потом какое-то время может быть? Нет, Нет, только в только в ноябре. ноябре, вот уже с 20 по 24 ноября. Поэтому срочно 50 надо человек. Это уже нереально. оформлять билеты и так далее, гостиницу. Оксана Анна, вы сейчас готовы сверить список? Да, готово. Давайте озвучивайте и, пожалуйста, участники, сразу отвечайте да, да или нет. Если изменения по фамилии, имени, то сразу же откорректируем. Да, Нерингринский. Библиотека модельная. Кто поедет? Ответственный Елена Вячеславовна. Биркакит и центральная библиотечная система. Есть, да, у нас Нерингри? Но, по-моему, здесь мало же человек сидит. Тут 38 человек. 40 было. А Но из Беркакит, Иркутска вот девушки, слышите, Беркакит есть, Лебедева. Пока я вам могу, как бы сказать, да, ответственная у нас Елена Вячеславовна, ну, вопрос решается, кто поедет, как бы по факту. Мы будем готовы вам ответить, ну, возможно, во второй половине дня. Вот. давайте. Хорошо, Ага. Оксана Николаевна, запишите так. Ага. Все, кто Да. есть, давайте сверимся, а остальных уже будем обзванивать. А Сергей Устинович есть тут? Кто поедет? Он ответственный за библиотеку города Якутска. Беркакит. Усалданский. Туяра Михайловна. Хангаласский Оксана Кирилловна. Оксана Кирилловна. Добрый день, ага. Ответственный сотрудник это я, но на стажировку поедет, наверное, Поисеева Мария Васильевна. Скорее всего. Мария Васильевна. Угу. Уточните, да, точно? Да, уточним. Ага. Ага. Алданский есть, Елена Анатольевна? Да, здравствуйте. Есть. У нас вопрос тоже пока решается. Уточним чуть попозже. Кто поедет, да? Алло, вы меня слышите? Алло. Да, слышим, сегодня должны ответить. У нас тогда. Наталья Анатольевна еще в отпуске, поэтому мы ждем ее. Она в ноябре выходит, только тогда, в начале ноября, вот 1 буквально, этот вопрос решим. Нет, коллеги, позвольте заметить, вот в письмах, да, мы заранее писали главам письмо, чтобы отправили на стажировку, да. Теперь мы должны уточнить сегодня, буквально вот сегодня все ФИО, потому что будем же дальше оформлять билеты, гостиницы, и список отправляем в главную президентскую библиотеку. Там же очень все серьезно, заранее и так далее, бейджик и так далее. Поэтому, пожалуйста, сегодня просто определите. Простите, что я заранее не... Ну, Оксана Николаевна, наверное, вам это говорила. А я вот только боюсь, что сегодня мне нужно отправить список в президентскую библиотеку. Ну, я, конечно, постараюсь это сделать, но директор в отпуске. Завтра выходит 1 числа, поэтому, ну вот, постараюсь, по телефону, конечно. по WhatsApp не Я можете постараюсь. спросить, да? Я постараюсь, но человек в Спасибо отпуске, большое. Вопрос да, сложный, когда поэтому... пишется. Да, я поняла Делайте, вас. Хорошо, Елена Анатольевна. Тогда мы так запишем, будем ждать. Извините, Ирина можно спросить, на стажировку же нужно отправлять человека, который непосредственно будет работать. Ответственный, да, будет ответственный. Там или там. Ага, вы же ответственна, да, Оксана Кирилловна? Да, я ответственна, но непосредственно по сайту будет работать другой человек. И мне, наверное, лучше отправлять человека, который будет непосредственно работать с читателями. Хорошо, это очень хорошо. Да, конечно, там технически же сложно, поэтому все надо узнать на месте, очно обучиться у специалистов. А Ирина Викторовна есть у нас, Мирнинский? Здравствуйте, Ирина Викторовна в отпуске. Я замдиректора Ефремова Анастасия Алексеевна. От нас поедут 2 сотрудника. Это Кириллина Корячана Борисовна и все понятно, Ладова. Ага, все понятно, ага. Хорошо, 2 человека. А Горный у нас Мария Никитична тут? Мария Никитична Горный.
Нет, да? Сунтарский. Вышел Сунтарский? Здравствуйте, нет? Здравствуйте. Так, ну, на стажировку там у нас ответственный кто написан? Никифорова, да? Он olur marşörlerin Рита Меня слышно, нет? Да, слышу. Ага. Да. Сунтарский кто поедет? Ну, я, наверное. Вы Анатолий кто? Аркадьевич. Львов Анатолий Аркадьевич. Ответственный там, по-моему, я. Аркадьевич. Ага. Все. Из Татинского улуса у нас Виталий Иванович. Он выходил вот на связь недавно. Нету, да, тут? И Среднеколымский Людмила Николаевна. Нету, да? Переходим к школам. На школу, да? Школа в Навабатахтане. А, вот они сейчас. У нас школы. Усть-Алданская Туяра Михайловна. А нет, сюда. Кто у нас со школой? Жатайский, вот Елена Юрьевна. Есть у нас Елена Юрьевна? Амгинский Оксана Семеновна. Верхневилюйский Майя Владимировна. Горный Сальвилана Константиновна. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, Майя Владимировна. Я сегодня переговорю с директором до обеда. Хорошо, ага, будем ждать. Вот, ага. Екатерина Николаевна или же Елена Ржакова вот у нас. Мигна Канкалас. Галина Никитична Нюрбинский. Ольга Васильевна Татинский. Ольга Васильевна нету, да? Марина Владимировна Нерюнгринский. Есть, Марина Владимировна. Ну, я, конечно, если надо, то я поеду, но я боюсь, что вот эти вот технические вопросы, я, в общем-то, не технарь, там все так сложно. Или это чисто библиотечная работа будет обучаться? Все равно будет связано с техническими этими вопросами. Коллеги, уважаемые коллеги, это не означает, что должен ехать системный администратор и так далее, да? Это должен быть именно библиотекарь, который поймет вот суть работы, да, содержательной части, не только технической. Технической, конечно, объяснят, но это не главная техническая часть, а главная содержательная часть. Поэтому не подумайте, что это системный администратор должен ехать. Это должен ехать библиотекарь, который будет заниматься этим. Это чистая библиотечная работа, но все равно будут такие, конечно, вопросы. Сейчас время такое, без техники никак. Алена Александровна. Здравствуйте, Жатай Елена. Извините. Ага, все, слушаем. Да, здесь Алена Александровна. Елена Юрьевна, да, Затай? Я хотела сказать, что я здесь кое-как включила микрофон, извините. Мы вообще не обговаривали этот вопрос. Я сегодня с директором обговорю, сейчас она на курсах у нас здесь в школе проходят курсы. Обговорю сегодня с директором и сообщу. Хорошо, будем ждать. Якут, Алена. Кто говорит, что сегодня сообщит, вы их у себя, пожалуйста, да, вот, отметьте. да, отмечаю. Вот. Да, сегодня же спрошу у них. Алена Александровна. Да, город Якутск тоже сегодня переговорю с директором, потом сообщу. Да, вот я вот поставила вопросы, я с вами переговорю. Хорошо. Ушьянский Анна Ивановна тут? Нету, да? Добрый день, можно, да? Да. Английский улус. Оксана, да? Да, Оксана Семеновна. Я тоже переговорю сегодня с директором. У нас будет после обеда. Сообщу. Хорошо. Обязательно.
Шурапчинская гимназия, Туяра Николаевна. Стыгылдыра оларын. Мен эме интеграция бурактар болған де. Сразу атан иттетти. Бүгін білдірген. Алданская вот школа. Елена, Евгения Александровна. Алдан есть? Все. Кого еще не назвали? Всех, по-моему, да? Здравствуйте, ЦБС, город Якутск. Сергей Юстинович, хорошо. Так, я поговорил с директором, и нас интересует вопрос, во сколько нам это вообще обойдется. Что? Во сколько нам это обойдется? Нам же надо рассчитать деньги. На одного человека? Где-то 37. Ну, 30, примерно. Плюс да, проезд. 18. Это... Да. Ну, это только билет. На вчерашнее число, которое было. 37 тысяч это в общем? Да, туда и обратно. А билет только. Смотрите, мы еще ждем ответа от президентской библиотеки насчет суммы обучения. Ну, просто у нас тут уже деньги все разложены, же до конца года у нас уже передвижки делать, я знаю, не успеем, наверное. Да, вот поэтому мы обращаемся сейчас к главам ваших муниципальных образований и так далее, да, поскольку уже постановление, распоряжение главы республики вышло, и там прямо указано в протоколе, что мы обеспечили обучение, стажировку. Поэтому, думаю, как-то вот общими усилиями решим вопрос. Извините, можно спросить? Извините, можно спросить. Америка Кангаласская МСБС, мы после обеда вам объявим, да? Да. Ага, хорошо. Оксана Николаевна. Да. Здравствуйте. Намская библиотеки. Ага, Намская, хорошо. Ага. У нас еще и филиал есть, Эге. Ага, iki бады, яка? Намга. И каски барарын Дора главага и на курс кальбите до один вопрос бастырантыра. Намалугугар. Намалугугар, бара бюни яакет нурием барамыт, уточняй дан бара. Яка Анастасия Константиновна хоготокпун демандан яка. Икки стокпун бу. Комустактар буланага петтебетактары, оны иккеңден биркине хойбут. Ляскып какасеп битте, хурсуп битте онна. Дигиден икки кихи бара работе боллар дейне. Кеннер эми непосредственно өлелилер буллар ди. Чона бүгүн эме такса хаджамары эн биле үкүткүнө. Ага. Эне капеттебетага да? Хау, так и не ответила. Оксана Николаевна? Тебе? Здорово. Галина Никитична Бенербабы? Ага, Галина Никитична, тебе? Арта. Ага, мен хеблехебин. Где стажировка? Кто ты? Хеблехебин, барабын. Нюрба. Ага. Забыла. Ага, Руйдум, ага. Галина Никитична барабы. Хорошо, все? Оксана Николаевна. Ага. Татарская СПС, вот можно до обеда уточниться, и пока там у меня вопрос поставьте, уточнимся и... Уточниться, да? Да. Все понятно, ага. Анатолий Аркадьевич, ты? Да. Все понятно. Добрый день. Покровская СОШ номер 3, вот директор школы Владислав Владимирович. Сегодня мы обсудим, кто поедет, и сегодня сообщим. Хорошо, будем ждать. Третья школа города Покровска. Третья школа. Понятно. Кто еще? Да? Вопрос Итавын, да. Вопрос можно? Улустан бир дуя битерди доктор сырбы, онна школьная библиотека денем арасы. Ага, школьная библиотека, онна модельная библиотека. Ханыккыны, ханыкулускыны? Это мете чурапчыбын, Итавын, точнее. Чурапчы, ага. Чурапчы сырбыта биллерде до
Пока билдереттер. Оплата еще неизвестна, да, там отдельно оплачивается, да, вот обучение. Обучение еще неизвестно. Здравствуйте, Чурупчинская, Италийская. Здравствуйте. Модельная библиотека. Кузьмина Изабелла Степановна. Хорошо. Вопрос будет? Утан Минбарова. Ага, хорошо. Что на имя говорю, Изабелла, да? Ага. Хорошо, спасибо. Вопрос да? можно, да? Главное, Конечно. когда отправили письмо? Это было отправлено, сейчас скажу. Главам это было отправлено, сейчас скажу. Но она была отправлена. Оксана Николаевна. Пока петельтер. А обратная связь с главами есть, да, у вас? Да. Оксана Николаевна, меня запишите. Ирина Николаевна, да? Ага, первая школа. Ага, хорошо. Николаевна. Пожалуйста, итабын туйтан примерно кахан дем биге этон эбеби дем тоңор дем Хүббеттен хүббетөк кедели болар. Онтон ноябрьга 19-ка, 16-ка билеты буллахта. 19 те, хорошо. Вот глава муниципальных образований, да, были отправлены общие письма, да, а сейчас сегодня мы будем отправлять уже со списком именно с именами, да, специалистов. И уже буквально вот сегодня, завтра всех будем обзванивать и уточнять. Точно кимбаран активен соруян туран это. Полобрай Сергей Устинович, Якутстовкин. Он уточняет, да, ты кимбаран точно. Ответственный и баран. Анна Семеновна, у вас кто есть? Анна Семеновна. Нет, я все сказала, тогда сегодня в течение дня сверяемся Да, со списком будем и ждать, да? начинаем выходить на план. Ага, будем писать письма и будем ждать от вас ответа. Спасибо. Пожалуйста, в первой половине дня определите, чтобы мы после обеда уже стали всем звонить, всем главам. Спасибо. Оксана Николаевна, по плану итабын, да? Итаре, ага. Ага, план мероприятий президентской библиотеки на 2023 полугора тоқтар тураларды в виде лекторий. Да. Прямые трансляции. Мы всегда должны выходить с учителями УЛУСа деньги. Прямой трансляции. Предоставление фото деньги уже урок YouTube полохтах вот он на охатыс кабрун. Ага, приложать, да. Ага. Были, а кто ты там тебя? А кто ты там ты постоянно битухта ягат тимгер ол кудду кеме. Bu manlık çığla barda, bu manlık hikelle, bacça ki bolla, manlık barda, bacça taska bolla, ona bakat skala. Onu kamu açıklar? Бихека. А. Направить отчет о презентации с фото в Николаев центр. Ага. Антон, и при этом была она с этим учителем две были лектории, как это так? Да. Хорошо. Миникке вопросах и дастынхында. Итаре? Вопрос. Не хангалас. Библиотека модельная. Бастакы вопросым болғана эти биге холобра доступ беребит библиотекага кирерге пользовательдер бытыгар. Они кинер с любого гаджета туттуктарын синде бетер манна атактарынан каленнер
компьютертан эрэ туханахтарын син Вот, хурттар боллахтар желеритен эмөлөлилер, потому что келен көз статистика билеттах боллахтар эди. Эми бәләрен логиннарынан, парольларынан киреллер. Оччоғына мен кораққа үйеріне хәдер студиянар бінеген қаяқпен Да, ага. Бәләрі киреллер, бәләрі өлелилер. Онна болана тоқ закастықтарын хин, диссертациялы қиын бұғыржайданмат, көрөлдерері. Онна элбах пай страницами тоқтанмат, 30 страница. Он тоқылар бүгін 30 страницасын күтөлелейм, хасын 30 страницасын күтөлелейм дейбіз күрдік. Он біле, порцияны қайырлы. Всем спасибо. Антон, икис вопросом балана. Эти туагатай? Эти умнок на гальку. Ида тахпанат ямара? Ага, ярин, ага. Или гуру ярин, ди? Ага, или гуру. Эти положения, ИПКТ, положение, типовое положение денег. Положение Центра удаленного доступа бүгін үтілік болықта, ол инереме бұл президентской библиотеке. Да. Да? Вопрос был бегать урьяры группа или личка таксакатын. Можно попросить еще продублировать в WhatsApp время вот до 10-го, чтобы положение было, до 17-го еще какой-то документ не успела записать, чтобы потом не оказаться крайним. Еще, пожалуйста, просьба. Разговаривайте, пожалуйста, на русском языке. Хорошо. Потому что люди задают вопросы. Да? Я понимаю, что, может быть, меня это тоже что-то интересует, а не понимаешь, ну, очень некомфортно себя чувствуешь. Хорошо. Хорошо. Принимаю. Можно, да, будет продублировать? Да. Когда сдать документы и какие? Спасибо. Спасибо. Все, наверное, да? Или... Можно вопрос, если меня слышно? Алло? Слышно. Слышно, да, Елена Юрьевна, опять же, так. Скажите, пожалуйста, вот я тоже не поняла вопроса положений. Вы кинете какое-то общее положение или нет, чтобы мы его сделали по вашему макету или нет? Или мы сами составляем положение отцу? Положение библиотеки, да, сами. Общее положение есть, и сами тоже можете у себя на местах работать. А еще, а подписан он кем должен быть? Главой или директором школы все-таки? Это если мы за муниципалитет отвечаем. Нет, это положение, вот, например, президентской библиотеки, да, мы, которые вам отправляли, да, от Центра удаленного доступа, который мы будем Я работать. поняла. Да. А мы свое положение составляем. Свое положение, то это директор библиотеки. Хорошо, спасибо. Вы же будете работать. Спасибо. Ага. Спасибо. Все, да? Кого еще? Сейчас мы посмотрим. Всё. Спасибо. До новых встреч. До свидания.